Друзья, всем привет! С вами Валерий, мастерская дымохода. Делая сейчас дымоход на камин, вот одна важная деталь, это радиатор на камин. Эта деталь обычно ставится одна из первых. Обычно первая деталь это кагла заслонка, и следующая у нас деталь это трубный радиатор, так называемый. Немного, кстати, о нем информации. Способы изготовления разные, но чаще всего это наборка вот таких приваренных пластин. Я тоже пошел по этому способу. Он довольно-таки простой, на мой взгляд, и эффективный. Но самое главное, сталь у нас 321 толщиной 1 мм. Это самое главное условие, потому что деталь должна быть надежная, она возьмет на себя высокие температуры. Диаметр 180 мм, длина 660. Почему такая длина? Может кто-то догадается, нет, пока говорить не буду. И длина пластин полметра. Этот размер пластины 60 мм. И подгиб для сварки 10 мм. Пластины, углы обточены, не острые. Сварка способом аргонной точки. Этот способ позволяет надежно зафиксировать пластину. Если бы мы варили сплошную аргоном, то ее, возможно, могло вот так повести. Этот же способ позволяет нам уйти. Пластины идеально ровные, их 10 штук, они распределены симметрично. Мы диаметр 180 умножили на 3/14 и разбили, на одинаковом расстоянии. Это расстояние у нас получились полоски 56 миллиметров. И по оси я приваривал аргонно-дуговой сваркой. Торцы хорошо заварены. И шаг точки 15 миллиметров. Обратите, этот способ позволяет уйти от ежей внутри. Посмотрите, идеальная сварка. Я немножко пришлифовывал, и все, в принципе. Внутри никаких ежей, идеально гладкая труба. И эта деталь съемная. Она не будет стыковаться нахлесты. Она будет стыковаться в стык под хомут с хвостиком. Так называемый шведский хомут, я его называю. Он способствует полноценному обжиму и фиксации детали сверху и снизу. Деталь будет сверху и снизу фиксироваться хомутами. И в нужный момент мы ее отстегнем и сможем просмотреть, что у нас творится с верхним участком дымохода при желании почистить. Потому что не всегда удобно именно с камина чистить. Потому эту деталь стык-стык. Прокатал я бортики, вот эти, которые как бы четко зафиксировали
расположение нашей пластины. И потом выше прокатаны бортики 25 миллиметров под 50-миллиметровый хомут, который ополовинится 25 туда, 25 туда. И четко обожмет деталь. Ну, способов изготовления много, конечно, радиаторов есть со всевозможными изгибами. Но это довольно-таки вот простой и в то же время эффективный способ. При диаметре 180, ну, количество пластин может быть опять же разным. Ну, при диаметре 180 я вот обычно делаю 10 пластин. Если бы диаметр был бы 200 миллиметров, в принципе, можно было 11 или 12 пластин. Я думаю, так будет оптимально. Оптимально удобно. Вот. Ну, я думаю, вот такой вот надежный способ сварки в аргонную точку. Эта деталь служит для излучения тепла, которое мы получим от вот этих голых участков трубы. Первая деталь кагла, каминный радиатор, труба-радиатор так называемый. И дальше уже у нас пойдет сэндвич труба. Потому что, ну, безопасность ставится все-таки на первое место. И голых деталей должно быть поменьше, потому что все-таки камин — это высокие температуры. Да, под хомут лучше герметик использовать. Герметик термостойкий 1000-1500 градусов. Вот что хотелось рассказать о каминном радиаторе из 321 стали толщиной 1 мм. Всем пока!